Будущее НАТО и Европы. Как меняются альянсы и вызовы безопасности. Мир продолжает меняться, и в этих изменениях важно не только то, что происходит в политике, но и то, как трансформируются международные альянсы. Одним из ключевых игроков на мировой арене остается НАТО. Однако кажется, что организация, к которой мы привыкли, не сможет пережить ближайшее будущее в ее нынешнем виде. Сегодня НАТО сталкивается с новыми вызовами, которые приводят к расколу внутри самого альянса, создавая перспективу его трансформации. Это не просто вопрос разногласий между странами, а целый ряд факторов, которые заставляют задуматься о его будущем. В последние годы все более очевидным становится раскол внутри НАТО, который можно условно разделить на два блока. Один, куда входят Франция, Германия и некоторые другие страны, и второй, куда входят США и их традиционные союзники. Эта ситуация уже вызывает вопросы о будущем НАТО как единой структуры. Вопросы по ряду стран, таких как Турция, Венгрия, Канада и Великобритания, также остаются нерешенными. Каждое из этих государств имеет свои интересы, которые не всегда совпадают с общей политикой НАТО. Одним из ярких примеров таких разногласий является ситуация с Турцией. США планируют сократить свое присутствие в Украине, в то время как Турция стремится усилить свое влияние в этом регионе, возможно, даже направив свои войска туда. Если это произойдет, вопросы о том, как НАТО будет реагировать на такие действия, становятся особенно актуальными. Вопрос не только о том, как на это отреагирует военная структура, но и о том, как будут решаться такие ситуации в будущем. Отметим, что кандидат на пост канцлера Германии Фридрих Мерц в интервью телеканалу АРД выразил сомнение в том, что НАТО сохранится в прежнем виде до саммита Альянса в июне, и заявил, что Европа может создать альтернативный оборонный блок. Мне любопытно, будем ли мы в июне говорить о НАТО в нынешнем виде, или же нам придется создать независимую европейскую оборонную структуру гораздо быстрее, сказал он, и добавил, что никогда не думал, что ему доведется сказать что-то подобное. Однако после высказываний президента США Дональда Трампа и его приближенных ему стало ясно, что американская администрация мало заботится о судьбе Европы, сказал Мерц. Мир сегодня переживает эпоху изменений. В последние 20 лет наблюдается разочарование людей в демократии как институте, несмотря на то, что сама идея демократии остается актуальной. Одновременно с этим усиливаются тенденции, которые приводят к распаду старых союзов. Европейские государства все больше осознают необходимость стратегической автономии. И хотя это открывает новые возможности, создание новых альянсов становится все более сложным процессом. Идут глобальные изменения и потребность в новых союзах. В ответ на такие вызовы в Европе активно обсуждается создание нового военного альянса, который мог бы заменить НАТО. Этот процесс еще не завершен, но уже намечены его основные черты. 6 марта в Лондоне планируется внеочередной саммит Евросоюза. Председатель Евросовета Антонио Кошта направил лидерам стран ЕС официальное приглашение принять участие. Речь на нем пойдет о безопасности Евросоюза и гарантиях безопасности Украины. В центре этого проекта находятся Германия, Великобритания и Франция. И на сегодняшний день именно эти страны выглядят как ведущие силы для создания нового альянса, который мог бы выйти за рамки традиционного альянса с США. Что будет с НАТО в будущем? Успеет ли Европа создать новый альянс, способный конкурировать с США и Россией? Инсайдеры сообщают, что если такой военный альянс будет создан, в новый блок могут не войти страны Балтии и ряд других восточноевропейских партнеров. Это связано с тем, что участие в альянсе будет зависеть от готовности этих стран вкладывать значительные средства в свою оборону. Таким образом, структура блока будет строиться по принципу закрытого клуба, в который смогут войти только те, кто способен финансово обеспечить свою безопасность. Стоит отметить, что такие страны, как Грузия и Армения, вполне могут присоединиться к этому союзу. У обеих стран есть региональные проблемы, и они, вероятно, будут готовы инвестировать в свою безопасность. Например, Грузия продолжает спорить с Россией по территориальным вопросам, а у Армении на данный момент нет официальных территориальных споров, хотя у Ильхама Алиева есть претензии к Армении.
Эти две страны могут стать частью такого союза, если он будет создан. Я не вижу препятствий для того, чтобы Франция, как лидер Европы, приняла их в этот военный альянс, что даст ей стратегические преимущества в Закавказье, где ее геополитическими соперниками являются как Россия, так и Турция. Сама Франция активно готовится к созданию своей самостоятельной оборонной структуры. В последние 2 года Франция значительно увеличила темпы производства вооружений, провела промышленное перевооружение и начала подготовку к переходу к экономике военного времени. Война для нее уже не является гипотезой, а реальностью. Франция понимает, что для обеспечения своей безопасности необходимы большие вложения. В частности, она планирует увеличивать свои расходы на оборону до 3% ВВП. Сейчас Франции не хватает ресурсов для того, чтобы поддерживать свою армию на должном уровне. Французская армия, несмотря на свою хорошую подготовленность и опыт, не рассчитана на затяжную войну. Оборонная промышленность не может быстро нарастить производство вооружений и боеприпасов, а производственные мощности не позволяют эффективно работать в условиях долгосрочной войны высокой интенсивности. Для решения этой проблемы необходимы большие бюджетные вложения и политические решения, которые помогут Франции стать стратегически независимой. Франция понимает, что для того, чтобы сохранить свою независимость, ей нужно вкладывать в свою оборону и решительно укреплять свою армию. Французская армия уже восстанавливается после длительного упадка, и для этого необходимы дополнительные средства. Это также затрагивает весь европейский континент, который по-прежнему слишком зависим от США и не может полагаться на внешние силы, чтобы гарантировать свою безопасность. Вот почему президент Франции Эммануэль Макрон удваивает военный бюджет страны. Макрон подчеркнул, что Европа должна выйти из состояния вассализации по отношению к США и стать самостоятельной силой. Это важный момент, так как события последних лет показали, что США все чаще принимает решения, которые могут идти вразрез с интересами Европы. В частности, Макрон заявил, что Европа должна быть готова к новым угрозам, таким как российская агрессия, и развивать собственные вооруженные силы. 6 марта на саммите в Брюсселе будет обсуждаться форсированная милитаризация Европы. По словам главы Еврокомиссии Урсулы фон дер Ляйен, срочно нужно вооружить Европу. Таким образом, глава Еврокомиссии дает понять, что милитаризация Европы требует от самих европейцев вложений в развитие оборонной промышленности и налаживания производства оружия и боеприпасов, чтобы быть готовыми к любым возможным угрозам. Сейчас Европа находится на пороге больших перемен. Возрастающая угроза со стороны России, нестабильность в мире и растущий запрос на стратегическую автономию ставят перед Европой новые вызовы. Европейским странам предстоит найти баланс между необходимостью укрепления своей безопасности и сохранением единства в рамках нового альянса. Время покажет, какой путь они выберут, но ясно одно – будущее НАТО и европейской безопасности будет сильно зависеть от того, как быстро и эффективно удастся адаптироваться к новым вызовам. В будущем НАТО, вероятно, столкнется с серьезными изменениями. Европа будет стремиться к стратегической автономии, что приведет к созданию новых военных альянсов, способных изменить баланс сил на континенте. Вопрос в том, смогут ли такие страны, как Франция, Германия и Великобритания, создать новую структуру безопасности, остается открытым. Важно, как быстро Европа адаптируется к новому мировому порядку и какие решения примет для обеспечения своей независимости и безопасности. Если Франция, Германия и Великобритания создадут такой военный альянс, он станет достаточно мощным, который сможет соперничать с такими странами, как США и Россия. Президент Франции Эммануэль Макрон выступил с инициативами по усилению стратегической роли Европы в условиях конфликта в Украине и глобальных вызовов. Как сообщает газета «Ле Фигаро», Макрон подчеркнул необходимость деэскалации ситуации в Украине и выразил надежду на перезапуск переговорного процесса в ближайшие дни.
В ходе недавних встреч с президентом США Дональдом Трампом и лидером Украины Владимиром Зеленским французский лидер акцентировал важность сохранения европейских интересов в возможных сделок между Вашингтоном и Москвой. Он отметил риски, связанные с потенциальным соглашением США и России, которое может ослабить позиции Европы. Особое внимание Макрон уделил вопросам стратегической автономии Европы. Он предложил развивать ядерное сдерживание на общеевропейском уровне, призвав к диалогу с партнерами, в том числе будущего канцлера Германии Фридриха Мерца. Президент Франции также выступил за наращивание военных расходов стран ЕС для противодействия современным угрозам. По данным издания, саммит в Лондоне подтвердил намерение европейских лидеров координировать усилия по поддержке Украины. Макрон и Стармер обсудили пути укрепления безопасности региона. Однако конкретные сроки и детали предложений не уточнялись. Макрон и Стармер предлагают месячное перемирие в Украине, охватывающее воздушную, морскую и энергетическую инфраструктуру. Поделитесь своим мнением в комментариях и подписывайтесь на наш канал, чтобы не пропустить самые важные новости мира и нашего региона.